Ford Fusion тут делаем. Вроде как 200 тысяч пробега. И смотрим внимательно на ремень. Он вроде как менялся, но, как видим, очень-очень-очень давно. Это, наверное, вторая замена только сейчас будет. Видите, в таком состоянии. И по ремню прям повезло, что зубья еще ничего не слезало, как говорится. Очень вовремя пришел, потому что вот он, растрескивание пошло верхнее. Да уж. Да я говорю, надо, скорее всего, все-таки вторая замена-то его всего лишь. Потому что все, что откручиваем, все намертво, все никогда не откручивалось, походу. Еле клапанную крышку оторвали, блин. Так, скажем, довольно-таки интересненько.